Как вариант, для освещения комнаты можно использовать светопрозрачный натяжной потолок. Как он монтируется? Сначала натягивается черновой потолок, на него приклеивается светодиодная лента, и затем уже через сантиметров 6-7 натягивается уже специальное полотно светопрозрачное. И здесь мы еще дополнительно использовали профиль типа шток, который позволяет сделать четкое примыкание, очень хороший переход от полотна к потолку из гипсокартона.